Помогу пришли люди из разных мест. И одним из найперших був Семен Семенченко. Я хочу, прежде всего, передать э, к Кривому Рогу привет от людей из Старобельска, это Луганская область. Это та территория, которая начала формировать батальон Айдар, когда туда пришли сепаратисты. Они тоже вышли на свой Майдан против сепаратистов, против тех негодяев, которые сдавали Украину полтора года назад и которые сейчас, припиваясь мандатами, опять пролезли в руководство. Они хотят выгнать зрадников со своей территории. Они будут использовать такие же методы, как и Кривой Рог мирные, но настойчивые. Теперь я хочу сказать, что тот случай, который произошел с Виталием этой ночью, и тот случай, когда пьяный депутат от блока срывал заседание избирательной комиссии, когда вырубали свет, когда минировали здания, когда вырывали из рук членов избиркома протоколы, это все показатель, что у них уже все рушится. Потому когда начальник полиции когда депутаты Верховной Рады вынуждены выполнять работу исполнителей, вынуждены в такой способ свое настроение выдавать, у них сдают нервы, за них никто не хочет садиться в тюрьму. И я уверен, что те врачи, с которыми пытаются сейчас проводить инструктаж, чтобы они подтвердили, что все эти мертвые души, которые якобы голосовали на спецучастках, они были и болели. Я уверен, что никто из них нарушать закон не будет. Теперь я хочу рассказать, что э, информацию дать для нашей полиции. Что в случае, если эти провокации продолжатся, народовладие будет распространяться в том числе и на здание местной милиции и на кабинет полковника Лютова. Я надеюсь... Люди выходили на Майдан. Люди погибали на Востоке для того, чтобы страна жила по закону. Для того, чтобы вся эта коррупционная сволота с купленными судами, прокуратурами, с карманными депутатами ушла геть. И мы будем бороться в том числе и правовым способом. Но никто не будет смотреть, как людей, которые прошли войну, пусть даже в закрытой комнате, пусть даже в окружении полиции, которая не даст никаких показаний, будут избивать. На это никто смотреть не будет. И вчера мне стоило большого труда удержать его боевых товарищей от того, чтобы не было самосуда. Мы сможем победить и в законный способ, я в этом уверен. Что мы сделали за неделю? Давайте поговорим. За неделю э, громадская варта смогла, первое, обеспечить нормальную работу новой городской избирательной комиссии, которая была очищена от предателей. И эта избирательная комиссия распустила все карманные районные комиссии, и теперь новые комиссии, которые тоже приняты решением избиркома, могут нормально пересчитать голоса, могут выявить мертвые души. И это все сделано благодаря вам, благодаря тем активистам, которые пришли в громадскую варту. Давайте его благодарим. Молодцы! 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 А туда же в ночь растворился председатель комиссии господин Гивель Который отсутствовал на этом заседании избирательной комиссии Однако он тут же начал собирать распущенные районные комиссии И ночью, как раз в час нечистой силы, все они пытались собраться по райисполкомам И принять решение, что дескать они не знали ничего о распуске И они уже пересчитали все голоса Громадская варта помешала всему этому, вызвала полицию. Были найдены скрытые комнаты, где архив избиркома, где документация находилась абсолютно в общем доступе, в доступе массы незнакомых людей. И все это видео, когда включают свет, а в темноте сидят потерявшие совесть люди, которые рассказывают, что они за закон, а на самом деле просто припевают беспредел, и их глаза увидела вся страна. И это тоже благодаря вам, это очень важно. Что было потом? После этого были суды, в которых боролись руководители комиссии. И, к сожалению, на один день мы были вынуждены отъехать из города. И в этот момент сюда пришли депутаты от оппозиционного блока, и в том числе человек, который возглавлял Депопетровскую областную администрацию, был губернатором Депопетровщины в тот момент, когда Янукович пытался расправиться с Майданом. Я смотрел эти кадры, когда вооружали тетушек в здании оба администрации, когда журналисты хватали за руки милицию, полковников, майоров, подполковников и спрашивали, куда вы смотрите. Они же идут избивать граждан Украины. А те отводили глаза и говорили, мы ничего не можем сделать, а многие ничего и не хотели. И сейчас уже оставленные всякой прислугой, уже в отсутствии тушек, в отсутствии людей, которые за них не хотят садиться в тюрьму, они сами пытались сорвать заседание. Из комиссии. И очень опять хорошо себя проявила Хармальская варта. Отключили свет во всем здании. Тут же провели кабель с городка, с Майдана. После этого, когда заминировали, уже не стали выходить, потому что все минеры живут по известному адресу в кармане у Вилкула. После этого, когда... Депутаты этого блока стали бить людей на камеры нагло. Когда они стали вырывать, громадская варта смогла обеспечить видеосъемку и сделать так, чтобы это не переросло в побоище. К сожалению, работники полиции вели себя достаточно неадекватно. Они пропускали в том числе помощников депутатов этого блока. Они не выводили никого на улицу, но они препятствовали членам избиркома заходить и работать. Мы приехали на следующий день. И благодаря громадской варте Комиссия избиркома приняла все решения и о том, что все жалобы милобога на районные комиссии удовлетворить, и о том, чтобы комиссии смогли новые комиссии районные пересчитать голоса и отправили по руководителю избиркома все документы в Киев в ЦИК, чтобы Центр выборочком оценил его деятельность на соответствии с закону. К сожалению, руководитель из избиркома где-то бегает, он не является ни к секретарю, не является ни в руководство комиссии, он не может прийти с печатью и поставить печать на все эти протоколы, на протоколы, которые открывают дорогу к установлению реальных результатов. Я прошу всех людей в Кривом Роге, всех людей в Украине, всех людей в мире, я не знаю, в какой стране он находится, если вы видите человека с фамилией Гивель, Должностью исполкома, председателя избиркома города Кривого Рога, пожалуйста, скажите ему, чтобы он явился на работу. Мы готовы оплатить такси, если нужно. Морской и воздушный транспорт. Узнать его нетрудно. У него все лицо зеленое. Два дня назад мы вынуждены были взять под общественную охрану, в том числе и кабинеты городского головы, и кабинеты его заступников, для того, чтобы они не могли уничтожать документы, свидетельствующие о фальсификации. Все идет там в правовом русле, все идет полностью в законных основаниях. И если так будет идти дальше, если на закон дальше будет плевать, мы с каждым шагом будем устанавливать народовладие. А в ближайшее время, если опять будут закрыты все правовые формы, будем переносить его в Киев. экстремисты. Мы воевали за то, чтобы в Украине закон. За, чтобы закон был один для всех. Но эти люди, которые годами разворовывали Украину, которые на свои деньги содержат средства массовой информации, многочисленные банды тетушек, которые скупают уже не просто работников полиции, а их еще не родившихся детей и внуков, проплачивают им учебные заведения, проплачивают и покупают им должности, они забыли одно, что власть принадлежит народу. Влада належит людям. Влада належит людям. Влада належит людям. Влада належит людям. Мы им належит людям. Кривой Рог напомнил им о том, что власть принадлежит народу. И я абсолютно уверен, что вся коррумпированная сволота, вся коррумпированная система, которая здесь строилась, сейчас трещит по швам. Они растеряны, они не знают, что делать. Их ложь уже не работает. Не работают стандартные механизмы административного Давление, все, что они могут сделать, это избивать активистов, когда их никто не видит. И то я не думаю, что после этого начальник полиции останется здесь долго. Сюда уже есть следственная есть следственная группа, и мы будем давать показания, будем приводить свидетелей. И здесь будет закон. Я хочу сказать, что мы воюем не с лютым, и по большому счету, мы воюем не с вилкулом. Все это шестерки разного уровня. Да, крупные, но это все слуги системы, той системы, которая так и не позволила за все эти годы построить реальное украинское государство. И я очень рад, что у нас вчера прошел день волонтера, потому что в моем понимании это сейчас волонтеры. Они заняты носками для армии, они заняты тепловизорами, а на самом деле это люди, которые вышли из удобных тапочек, бросили свой удобный диван, они пошли делать что-то новое. И я уверен, что в ближайшее время они будут учиться управлять государством, они будут возрождать украинскую космическую программу. Я уверен, что от этих вопросов против Вилкула, против Лютова, против беспредела мы перейдем к вопросам «за». За то, чтобы наша страна была лидером. Почему мы думаем, что мы всегда будем прозябать в нынешнем состоянии? Это неправда. И Корея южная, и другие страны, и Япония, они поднимались гораздо из более тяжелого положения. И я абсолютно уверен, что мы это увидим при нашей жизни. Я всем благодарен. Я предлагаю всем тем, кто хочет помочь в нашей борьбе, записываться в громадскую Варту. Идет чергування, Можно это делать вечером, можно в субботу, можно в воскресенье. Для каждого найдется работа. Запись идет в у Савы, у коменданта лагеря в помещении, вернее, в палатках возле здания. Еще раз спасибо. Вы мне говорили о том, что вы благодарны нам. Я хочу сказать, что вся Украина благодарна Кривому Рогу, благодарна Криворожанам, потому что вы не смирились, вы не опустили руки. А значит, не просто надежда есть, а есть реальная возможность победить здесь, а дальше город за городом